Итак, вот я подсоединил форсунку к аккумулятору. Правда, он 20 вольт, но форсунка щелкает. Соответственно, она рабочая. И если я с помощью просто давления своего воздуха, то есть подую в эту трубку сейчас, то есть будет характерный звук. Значит, форсунка рабочая. Осталось подать вот в эту трубку давление и промыть ее теплой водой.